Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Краснопресненская. The next station is Krasnopresnenskaya. Станция Краснопресненская. Переход на станцию Баррикадная. This is Krasnopresnenskaya. Change here for Barrikadная station, line 7. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Киевская. The next station is Kievskaya. Будьте вежливы, уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Для вашей безопасности держитесь за поручни.
району МЦД и аэроэкспрессом в аэропорт Внуково. This is Kievskaya. Change here for lines 3 and 4 and Aeroexpress trains to Vnukovo Airport. О подозрительных предметах сообщайте машинисту. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция — Парк культуры. Станция Парк культуры. Переход на Сокольническую линию. This is Park Kulturi. Change here for line 1. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция — Октябрьская. The next station is Oktyabrskaya. Будьте вежливы, уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам.
О подозрительных предметах сообщайте машинисту. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция — Добрынинская. The next station is Dobryninskaya. Для вашей безопасности держитесь за поручни. Будьте осторожны, выходя из вагона. Станция Добрынинская. Переход на станцию Серпуховская. This is Dobryninskaya. Change here for Serpuchovskaya station, line 9. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция — Павелецкая. The next station is Paveletskaya. Будьте вежливы, уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам.
Express trains to Domodedovo Airport. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция — Таганская. The next station is Taganskaya. Будьте осторожны, выходя из вагона. Станция Таганская. Переход на Таганско-Краснопресненскую линию и станцию Марксистская. This is Taganskaya. Change. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция — Курская. The next station is Kurskaya. Будьте вежливы, уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Будьте осторожны, выходя из вагона.
and D2. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция — Комсомольская. The next station is Komsomolskaya. Станция Комсомольская. Переход на Сокольническую линию. Выход к железнодорожной платформе Каланчевская, второй диаметр, и вокзалам – Ленинградскому, Ярославскому и Казанскому. This is Komsomolskaya. Change here for line 1 and D2. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Проспект Мира. The next station is Prospect Mira. Будьте осторожны, выходя из вагона. Станция Проспект Мира. Переход на Калужско-Рижскую линию. This is Prospect Mira. Change here for line 6.
О подозрительных предметах сообщайте машинисту. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция — Новослободская. The next station is Novoslobodskaya. Будьте осторожны, выходя из вагона. Станция Новослободская. Переход на станцию Менделеевская. This is Novoslobodskaya. Change here for Mendeleevskaya station, line 9. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция — Белорусская. The next station is Belaruskaya. Будьте вежливы, уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Будьте осторожны, выходя из вагона. Станция Белорусская. Переход на Замоскворецкую линию. Выход к Белорусскому вокзалу, первому диаметру и аэроэкспрессом в аэропорт Шереметьево. This is Belaruskaya. Change here for line 2, D1 and Aeroexpress trains to Sheremetyevo Airport. О подозрительных предметах сообщайте машинисту.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Краснопресненская.